В списке выборцев количество общее 142 359. В списках, которые были на 12 часов, проголосовали 21 668 избирателей. В процентном это 15,22%. процента. А скажите, Поэтому... какие-то порушения, какие-то проблемы выникают? Выникают, ну у нас это есть... Как можно Нет, подождите, на камеру, вы все вместе или вы кто? Журналист. Какого канала? Радио Свобода. Радио Свобода сегодня дала информацию. Запишите, пожалуйста, я не знаю, кто вы, что в Славянске открылось только 85% избирательных участков. Эта информация идет по центральному телевидению и а, в интернете везде. Это не соответствует действительности. Поэтому, вот обратите, знаете, я по результатам у нас открыло 100% избирательных участков. А Радио Свобода везде дала информацию абсолютно. Я посмотрела, где что в Славянске не открылись избирательные участки. А те проблемы, которые сегодня озвучивались, какие-то. Проблемы абсолютно текущие. Никаких, никаких чрезвычайных ситуаций не было. Все идет и решается в порядке. Вы понимаете, иногда жалобами забрасывают гораздо больше, чем сегодня. То есть иногда ну, жалобы пишут объективные или субъективные. Иногда формулируют так, что ну, нужно долго юристы себя разбираться, принимать ее, не принимать. То есть вот кому-то не нравится, почему не поставили отдельный стол. Все, с, например, для многомандатников. То есть согласовываются все жалобы с ЦВК. И ЦВК даже по отдельным жалобам приняла, прислала письмо действовать согласно рамкам закона, а не так, как кто-то хочет поставить отдельный стол или рассадить людей куда-то. То есть мы работаем по закону, и все оперативные жалобы в ЦВК тоже передаются. Пожелания и все. Доверенный особа кандидата депутата Смирнова сказал, что он подал скарбу с приводу того, что переселенцу выдали не перемещенной выдали бюллетень для голосования за кандидата по мажоритарции. У нас, у нас была такая жалоба. Я не могу сказать, от Смирнова ли она или нет. Так. Окружная комиссия не имеет права вмешиваться в ход голосования. Иногда эти жалобы подаются с той целью, чтобы вызвать какие-то действия противоправные. То есть мы должны пойти, изъять списки выборцев и начинать разбираться, есть ли он там или нет. Значит, все жалобы у нас регистрируются, юристы с ними работают. И будут рассматриваться только после того, как они все поступят. И будут действительно документальное подтверждение. То, что она поступила, это не значит, что она еще э, имеет под собой какие-то законные основания. То есть, например, из трех поступивших жалоб на 12 часов, одна уже отослана назад. Единственное, как мы можем уведомить об этом подавателя заявителя только по телефону. Значит, я лично звоню по своему телефону для того, чтобы иметь отметку, что придите, пожалуйста, заберите вашу жалобу, потому что она там неправильно оформлена. То есть там, ну, иногда пишут просто вот такой текст сам, без запятых предложений всего остального. Пожалуйста, как Заменили бумагу? О том, как сработала комиссия, я думаю, можно было судить по выдаче документов. Огромная куча документов и наглядной агитации, которая была вчера, раздавалась. Начали с 8, закончили в 3 часа дня. Всех очередь не создавалась, все подъезжали по очереди. При этом, с учетом того, что была, часть была... Нет, не из Славянска, то есть люди, всех нужно было обеспечить транспортом и охраной соответственно. Поэтому в э, прошлые выборы, ну все уходили довольны и все говорили спасибо, потому что в прошлые выборы раздавали до глубокой ночи, а людям нужно было провести предварительное заседание. По надомному голосованию есть какие-то? Э, да, жалоба одна есть по надомному голосованию. Человек один написался, записался в надомнике. А потом пришел, проголосовал лично. Наблюдатели пишут жалобы так, как они понимают закон. Они не юристы в большей части, поэтому они пишут, например, да, написали жалобу, что почему человек записался, который на домнике пришел лично проголосовал, он имеет на это право и он реализовал свое право, выздоровел и пришел, слава богу.